Лише один місяць зими нам залишився. Вже скоро повипукуються бруньки, дороги стануть чистішими, спідниці коротшими. Їздити стане неможливо. Утім, досвід доводить, що і у лютому надто толоновиті водії знаходять пригоди на свої чотири колеса. Саме для вас, шановні, Тетяна Ожелевська приготувала декілька порад: як дожити до весни. Все як з жінками, тримай дистанцію і маневруй обережно. Сюрпризи як будь-яка нормальна жінка, я їх обожнюю. Однак як водій розумію, що на дорозі вони закінчуються, як правило, не зовсім приємно. Тож для того, щоб берегти себе та інших, я зустрінуся зі своїм другом і класним інструктором Сергієм Лукінчаком. Він справжній руйнівник неприємних сюрпризів на дорозі. Ух ти! Привет! Привет. Вот и я, сплошное несчастье на дороге. Спасай меня и окружающих от самой же себя. Поехали! Поехали! Сереж, давай начнем с самого начала. чем я могу удивить окружающих водителей и себя. Вот с самого начала. Вот села за руль и начинаю удивлять. Начнем с того, что вот одно из основных правил безопасности, это чтобы все твои действия были понятны другим участникам движения. Сейчас мы будем отъезжать от остановки. Вот. И порядок действий у нас следующий. Вначале мы включаем поворот, потом смотрим в зеркало, и потом очень плавно начинаем выезжать с места остановки. Очень плавно – это значит не быстро. Очень плавно – это значит не быстро. Итак, выехать у нас получилось без сюрпризов. Слава богу, все довольны, никто на меня не кричал. Дальше, вторая опасность. Вот, кстати, можно даже предположить, потому что мы вот сейчас выезжаем со второстепенной дороги. Выезд со второстепенной дороги на главную должен сопровождаться повышенным распределением внимания. Трижды налево-вперед, налево-вперед. Всегда четко повторяем радиус прохождения поворота. Угу. И где-то метр-полтора от бровки, потому что э, ближе к бровке там э, весь мусор, гвозди, стекла. И э, следующий момент – это… Рядность и дистанция безопасности. Какой сюрприз может меня неприятно ждать здесь? Я так понимаю, что это, скорее всего, резкое торможение впереди идущего товарища. Чтобы ехать комфортно, нужно выдерживать такую дистанцию безопасности, чтобы если машина, которая едет перед тобой, затормозила резко, мы могли затормозить более-менее плавно. вот на скорости 60 км в час это примерно 25-30 метров. Вот, кстати, по поводу резкого торможения еще один такой вопрос. Светофор. Большинство водителей воспринимают э, зеленый мигающий, желтый и красный э, начинающийся как знак зеленого и Оп. не тормозят, либо же решают тормозить в самый-самый последний момент. Вот... Руль держи и дистанцию увеличь. Отпусти его. Отпусти. Да. Зеленый моргающий – это значит 100% мы останавливаемся. Хорошо, следующая ситуация это у нас перестроение. Сначала включаем поворот, потом поворот головы и только потом, если ты видишь, что это безопасно, плавное перестроение плавное, это значит не быстро. Это очень-очень да. тяжело понять для женщин. Потому... На самом деле нет ни одного водителя, который бы, наверное, хоть раз кому-нибудь бы не подрезал. Но одно дело, когда ты делаешь резко какие-то действия, другое дело, когда ты делаешь очень плавно, и другие водители не успеют тебя как-то предупредить. Там сигналы. ты успеешь вернуться либо в свою полосу движения, либо там ускориться. Но в самом случае не произойдет какой-то экстремальной ситуации. Вот, кстати, по поводу поморгать, посигналить. Например, очень большинство водителей женского пола поморгать и посигналить, наоборот, заставляет нервничать и делать какие-то необдуманные поступки за рулем. Потому что она не знает, что ей делать. Тормозить, уходить вправо, влево. Она начинает всех остальных тоже подрезать. Обычно у начинающих водителей это еще больше его напугает. Он может резко совершить какой-то маневр, который вообще приведет к непоправимым последствиям. Поэтому лучше поморгать. Где грань вот эта допустимая, когда пипикать можно, а когда лучше не стоит? Однозначно нужно делать, если кто-то собирается перебегать дорогу, но смотрит совсем не в ту сторону. Да. Большинство водителей пользуются сигналом необоснованно Пойдем итоги. Давай. Фух. Итак. Вот. Значит, для того чтобы водить автомобиль э, с удовольствием, мы расставили сегодня акцент на двух позициях. Это комфорт и безопасность. Слово непредсказуемость здесь нет, поэтому, дорогие дамочки и уважаемые мужчины, будьте предсказуемы на дороге, чтобы вас видели и точно знали, что вы будете делать, и ни в коем случае э, не делайте сюрпризов неприятных себе и окружающим.